из лучшей клиники нашей страны, Майя Токийской, которые с нами будут сотрудничать и дальше эти технологии в таком же центре, который будет реализован, и будут продолжать эти технологии. Я хотел бы поприветствовать сегодня в нашей клинике нашего министра, который дал возможность нам сегодня на таком уровне работать и быть стартапом многих инновационных проектов на стране, и попросить вас высказать мнение. Это как раз есть пример да, проекта, которые мы очень хотим, чтобы по всей стране вот начались, продвигались и, и больше и больше становились. Это когда как раз есть то, о чем мы говорим очень много, когда государство тратит деньги не на инфраструктуру, а на аппаратуру, технологии, а вкладывает деньги в услугу. И через это инвестор уже может создать свой бизнес-план, сделать инвестицию, построить и инфраструктуру, и купить аппаратуру, занести новые технологии. А люди, пациенты будут получать высококачественную, высокотехнологичную а медицинскую помощь. И, в принципе, вот это есть классическая поддержка, которая нам очень нужна по всей стране. И те реформы, которые начинаются после принятия законов, они как раз дают возможность, чтобы на законодательном уровне уже побольше таких проектов было в стране, чтобы больницы смогли зарабатывать деньги, чтобы врачи получали нормальную зарплату. И самое главное, пациенты получали высококачественную, хорошую медицинскую помощь по всей стране, по всей географии, чтобы доступность была везде, и финансовая, и географическая. Так что много чего надо еще делать, но вот как раз это и с начинания. мы хотим вот такими примерами показать всем, потому что вот эта возможность сегодня в этих условиях, это просто очень постараться, надо, чтобы государство как минимум не мешало, если не помогает дать возможность людям, которые имеют э, э, такие амбиции, делать свои очень амбициозные проекты, а, а финансисты всегда найдутся, и всегда найдутся люди, которые поддерживают, поддерживают такие проекты. Мне очень а, приятно, что Одесская университет и клиника а, получают такую высококачественную, высокотехнологическую, медицинскую, а, сможет оказывать такую помощь. Очень рад, что я сегодня здесь. И надеюсь, что по всей стране буду будем разъезжать и открывать такие центры в будущем. Очень много таких центров. Спасибо за приглашение. Поздравляю всех присутствующих города Дискусского Кирской области и всю страну. Спасибо. Спасибо.